Что? Каждый город, когда я приезжаю в момент, когда я понимаю, что там начинается театральное движение, то на него у меня похоже.

私たちは。

судьями. Я их всех хочу перечислить, чтобы знали эти судьи. Это ну, я был чуть-чуть поставлю нашего предыдущего, как сказали, технический технический менеджер по этих соревнованиям, это чуть-чуть разные вещи. Технический делемат это человек, который отвечает за правильное проведение соревнований, чтобы не было никаких нарушений, И на этих соревнованиях были кроме наших украинских, этих судьи, которые судили эти соревнования, были международные. Приехали с разных стран, назначенные А. международные судьи на все должности. Так как и у меня был представитель Венгрии, там, Имра, он отвечал за технический менеджер. Вот. Это судья, который отвечает за то, чтобы на стадионе весь инвентарь, который, который уча, принимает участие спортсмены, он был сертифицированный АФ. Не сертифицированный инвентарь не допускался. Я имею в виду это, чтобы вы понимали. Это копья, ядра, молот, диск. Вот. И э, также что вся разметка. И там весь инвентарь, который находится в секторах. Э, Вадим Геннадьевич сказал уже о том, что одновременно в легкой клетике на стадионе находится много участников. Одни метают, другие прыгают, там, бегут и так далее. И ни один инвентарь не должен мешать другому виду. То есть все располагается на своих местах. Этим занимается технический менеджер. Вот Имре, он был доволен, то, что наши судьи, сектора, в чем заключается принцип судьи? Судья должен судить соревнования, но он не должен ни закрывать спортсмена, ни закрывать фильм. В это время происходят эти соревнования, транслировала компания Сейка, которая также довольно в конце сказали свое ну, сказали, что ну, прекрасно отсудить. Ни один судья не попадал в кадр, это, это самое главное. Ни один вид там, не задерживался там, на какие-то там даже минуты, можно сказать. Вот так вот. Все шло. Если вид начинался в 15.06, он начинался в 15.06, но не в 07. Вот, вот это вот э, компетентность наших судей в украинских. И в этой многочисленной группе судей, которые судили эти соревнования, от Кировограда были это я был, Дальше у нас был старший судья на виде Олег Соколовский, который судил э, толкание ядра. Он в этом виде. Все толкания, которые происходили, он был старшим на виде. Э, дальше у нас Полит, Политовский Владимир Николаевич был судья на дистанции и Армашов Павел Викторович, это тренер Артема. Он принимал участие как судья на этих соревнованиях, судья на дистанции. Соломка Татьяна была, работала в ДИКе. Это, чтобы вы понимали, ДИК – это центр, но по-нашему, так, по-простому, это секретаря, чтобы понимали, принимала заявки, выдавала протоколы и так дальше. Вот этим занималась Татьяна Саленко. И был обязательно на каждом виде судья-переводчик. Потому что судья у нас еще не в таком ракурсе, как, ну, как я хотел сказать, обязательно нужен переводчик. Но опять же я скажу, расскажу такую интересную вещь. Стартер из Николая есть такой, шпилевой Валерий, он, значит, ему как э, друг сказал, как будет по-английски, э, ну, займите свою позицию, он знает как по-русски, а сам он э, афганец и довольно-таки хорошо знает немецкий язык. И э, подходит, сказал одному по-русски, спортсмену займите, второму, значит, на русском, говорит, ну, ты, ты понимаешь, о чем я говорю, и третьему на немецком, а за, за этим, за заборчиком стояли... Э, там, представители Беларуси говорят ничего себе Украина подготовилась судьи знают все языки которые принимают участие на самом деле это курьезно тем не менее действительно наша судейская бригада по окончании отзыва зашел и поблагодарил за хорошее выступление и сказал что мы особо не расслаблялись через недельку на чемпионат Украины готовьтесь к проведению этих соревнований а вообще планах на следующий год все-таки подать заявку и чтобы Донецкий прошел командный чемпионат Украины по многого. Это намного соревнования меньше по количеству участников, так что э, вот опыт, который приобрели судьи на этих соревнованиях, судя этих соревнованиях чемпионата э, чемпионат мира, именно юношеский, это огромнейший опыт, потому что здесь приезжают спортсмены которые еще ну, они имеют высокие результаты, но не имеют опыта выступления в этих соревнованиях. Их постоянно нужно направлять. Если наши спортсмены на чемпионате Украины проходят один колрум, то есть это комната, где проверяют э, спортсмена на наличие правильно одетой формы, правильно одетого номера, правильные там, обувь должна быть, размер шипов и так дальше, то на чемпионате мира таких два пола. Один на разминочном стадионе, потом привозят этих спортсменов на основной стадион там еще в этом проверяют то есть вот, вот эти нюансы не знают их нужно э, судья в первую очередь это помощник он не должен как слово судья это что-то такое страшное вот и когда подходит должны улыбаться должны настраивать спортсмена на высокие результаты где-то подшутить, где-то кому-то что-то приятное сказать тогда спортсмены будут сами довольны этими выступлениями на этих соревнованиях вот это в первую очередь и вот так вот это вкратце Братцы, я вот рассказал то, что видел. Я хочу добавить. Кстати, это первый момент. we <laughs>

私は1週間ぐらいの時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が必要な時間が

мы сейчас пребываем в Санкт-Петербурге, мы не бачили морозного, там, на сетях, где-то 15-20 лет, а 18 лет, как я понимаю, все мы должны, как я говорю, сразу, как мы говорим, в сферах, не в сферах, мы должны, как я говорю, сразу, как мы говорим, в сферах, как мы говорим, では、今日はですね、一緒にいたします。 Было э, приятно также, э, когда увидел на трибуне нашего президента вместе с Николаем э, Ковальчуком, когда пробегал по своему, по своим там, по работе с одного сектора, с другой противомания, немного ну, чуть-чуть Сделал, чтобы это посмотрели. Приятно было э, услышать, да, Вячеслава Михайловича о том, что он также бы, в детстве занимался легкой атлетикой, как я понимаю, так, как я, кроме того, что и тренер, о том, что он, он таки хороший был спортсмен. почему в школе он сказал, что выиграл там соревнования районного уровня с таким результатом, да, вот, сейчас у нас вот, придет наших соревнований областных. А тогда он по причине травмы не попал на областные соревнования, то есть, ну, как бы, ну, в хорошей форме, я так думаю, что он действительно ну, чисто случайно не, не реализовался. Э, о том, что соревнования проходили хорошо, прекрасно, благодаря судьям, можно сказать, что режим работы был довольно-таки напряженный, особенно первое время, когда первое, второй день, когда судьи только входили в курс дела, как и что им делать. Э, подъем в 5 утра, завтрак, выезжаем полностью на стадион, готовим места проведения соревнований до того момента, пока нет зрителей на трибунах и спортсменов. Потом уходят все судьи, там в свою комнату была выделена такая комната большая на стадионе. И находятся до того времени, там, когда их не За час до начала видео выходят все, кто проводит соревнования, потом э, приблизительно в обед там пол первого, где-то около часа, заканчивается все виды, опять все спортсмены, судьи, вернее, спортсмены и зрители уходят, судьи обратно выходят и меняют. То есть если утренние были, были кошки в высоту, вечерний на этом месте будет толкание утра. Убирается это все со стадиона, уносится, выносится, выставляется другое. После обеда опять программа до 9 вечера. И в 9 и нас также автобусом везут домой, мы там в 11 вечера ужины, можно так назвать, и обратно с 5 утра на стадион. То есть, казалось, это ну, вначале было очень тяжело, а вот уже, когда соревнования закончились, почему-то было грустно и никто не хотел развязаться. Потому что все вместе, это одно единое целое, которое мы постоянно говорили друг другу. Мы одна команда, мы должны провести это на высоком уровне, эти соревнования. Я могу рассказать такую интересную вещь. Значит, я, так как технический менеджер принимал инвентарь, который я вначале сказал, пришла представительница Австралии и заявляла на свой новый снаряд такой. И этот снаряд по так, у него нет сертификата я. Ну, не все снаряды. Все Австралии. у них свой изготовитель, у них сами какая-то фирма изготовила этот снаряд, по техническим данным, соответственно, по весу, размеру, длине ручки, по всему. А между сертификатами, я говорю, вы извините, но ваш снаряд я не могу пропустить. А на ну, блин, ну, пробуем. Я думаю, ну что сейчас, ну как обычно может получаться, ну, ну пробуем, наклонилась, ну я думаю, поворачиваю, она мне такую маленькую калку дарит, и ушла. Так, так, получилось. То есть, ну, это пожелательно. ну, нет, нет, что это все. Или, например, как у нас представитель нашей э, судейской бригады Владимир Болитовский, Это наш заслуженный, ну, не заслуженный в плане тренера, уважаемый, будем так говорить, звание плане заслуженный, он пока без не имеет. Вот, но он судья. И в третий день соревнований проходили эстафетные команды, эстафетные бег. Э, на на юношеском чемпионате это комбинированные, не комбинированные, а ну, 100, 200, 300, 400 мм. И он был на этапе, именно на первом этапе, там, и 100 метров прибыл. И представительницы Ямайки э, нарушили правила, то есть легкая петелька, во время бега спортсмен, бегущий, не имеет права наступать на линию, которая находится слева от него по ходу движения. Если он на нее хотя бы на, там, на 3 мм наступит, это уже нарушение вот, один раз. И это участник отстраняется. Ямайка стопроцентный лидер в этих соревнований. К сожалению, спортсменка не и наш э, судья Полинковский снял эту команду. Это было, мы так за, за кулисами <существом> судья дня <существом> удалил в Ямайке. Пришел представитель, посмотрели, на мониторе, там 12 камер стоит на стадионе, и все места, где только можно, спортсмены бегут, постоянно ведется наблюдение. Потому что после этого идет представитель команды, ну, делает заявку о том, что он хочет посмотреть. Если его что-то не устраивает, он тогда пишет против. Если он увидел, что действительно там было нарушение, то, к сожалению, так оно и есть, ну, вот так вот я стопроцентного чемпиона чемпионата мира, Почему Пусть всякая со всех мест представителей. Ну, брать не убрали, а выполнили свои обязанности. А, не, они нет, не они, они принимают участие, просто они этим снарядом не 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 участвуют. Именно этим снарядом, который они принимают у нас официально заявлены 4 фирмы было, которые поставили на соревнования снаряды. И участники приезжали и участвовали в соревнованиях с этим инвентарем. Но каждый имеет право свой если он пройдет сертификат. Вот. ну, вот, ну, было молот, три копья, четыре, два мужских, мужских, ну, и да, конечно, Некоторые по весу не прошли, там старые были такие подчеркие. И из-за этого они потеряли. Ну так чтобы вы понимали, например, 5 килограмм молот, если он будет 204 килограмма, 999 грамм, извините, но этот снаряд не пройдет. Ровно 5 килограмм. Электронные веса и все. И, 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 и. Вот так то, то, что касается судейства, то, что касается этого всего, можно сказать, что... Но э, опыт, который вначале всем было страшно, это однозначно. И это ощущалось, когда все выходили и думали, как это А когда в конце сказали, ну, мы такой опыт колоссальный, за... Я скажу, как вот между своими судьями нашими из Кировограда мы разговаривали о том, что если у нас когда-то будет э, стадион, э, хорошего уровня, ну, кажется, сертифицированный e на котором на котором можно проводить соревнования. Ну, для начала мы чемпионат мира, конечно, в таком ракурсе не проведем. Но ну, командный чемпионат Европы, там, где будет 50-100 участников и 10-15 стран, как это обычно, я могу заявить с этой высокой, невысокой, но трибуны о том, что мы его проведем на том уровне, который достойный.